Как приготовить бобы. Итальянский рецепт. Готовить очень просто. Разогреваем оливковое масло на сковороде. Подтушиваем немножко молодой лук. Буквально где-то 2 минуты или меньше. Должна быть одна головка молодого лука что получилось вкусно. Сюда высыпаем бобы почищенные. Сразу доливаем стакан воды. Солим. накрываем крышкой и оставляем тушиться. Надо иногда помешивать, не забывать. Вот видите, какие они делаются, бобы. Чтобы понять, когда они готовы, просто взять один и попробовать, мягкий или нет. Можно его кушать. Потом можно добавить петрушки свежей, нарезанной. И очень вкусно. Еще можно готовить из подчеревиной, щеки свини, кусочки добавить вегетарианцам хорошо вот так готовить. И опять накрываю и оставляю еще на медленно-медленном -медленном огне готовиться. Когда бобы почти готовые, добавляю петрушку нарезанную мелко и чеснок И еще тушу, тушу, пока чеснок не станет мягким, готовым. Тоже под закрытой крышкой на медленном огне.